Store Zone в морозильной камере. Вместительный ящик объемом 38 литров для хранения замороженных продуктов позволяет размещать объемные вещи, такие как несколько пиц, целая индейка или даже торт. Технология Low Frost. Это инновационное решение конструкции контура испарителя, размещаемого по всему периметру морозильной камеры, за ее внутренними стенками. Благодаря Low Frost перепады температур сводятся к минимуму. Лед на стенках образуется гораздо более медленно и тонким слоем. Шуба в морозильном отсеке не нарастет. Испаритель в морозильной камере встроен в стенки вместо размещения между полочками. Таким образом уменьшается образование инея, а также облегчается размораживание. При этом теплопередача увеличена практически на 30%. Технология Dual No Frost. Новейшая и чрезвычайно эффективная технология No Frost, благодаря системе вентиляции и выведенной за пределы камеры испарителей, избавляет от необходимости размораживать холодильник, поскольку намерзание не образуется. Также продукты остаются дольше свежими, поскольку вся лишняя влага, которая образуется при охлаждении продуктов, выводится наружу и испаряется. Функция Fast Freeze. После активации этой функции температура в морозильном отделении опускается до минус 24 градусов. Это предотвращает образование микрокристаллов, которые разрушают продукты во время медленного замораживания. Технология ионизации воздуха Ion Pro. Благодаря ионизации воздуха в холодильнике создается идеальный микроклимат для хранения продуктов питания. Это позволяет уменьшить распространение запахов, уменьшить температуру на всех полках и уменьшить энергопотребление. Функция вентиляции воздуха. Вентилятор создает поток воздуха, который улучшает распределение температуры на полках, а также скорость охлаждения продуктов. Мультибокс на полочке дверцы холодильной камеры позволяет хранить сыр или лук, или другие продукты с сильным запахом, защищая их от высыхания или распространения запахов. Крышка может служить подставкой для яиц. С помощью полочки для бутылок, которая выполнена из хромированной проволоки, можно удобно охлаждать или сохранять свои любимые напои. Вино или газировка не имеет значения. Полочка спроектирована для практически всех типов бутылок. Fresh Zone. Зона хранения свежих овощей или фруктов с возможностью изменения уровня влажности. Если продукты нужно хранить в условиях высокой влажности, необходимо просто закрыть заслонки. Очень простое и очень эффективное решение. LED-освещение. Обычно холодильник потребляет около 14% электроэнергии в доме. Яркие и энергосберегающие LED-лампы используют в 10 раз меньше энергии по сравнению с лампами накаливания.